Твоя душа, ребенка, райский сад, выращивает цветы, защищай. Наш ум обрезали, у каждого свой ад, ты по травинке райский сад свой воскрешай. Святой родник струится в том саду, и чистая, как честь его вода, питает душу детскую твою, что в том саду мечтает, как мечта. Люби же, как любовь, свой сад души, водою чести поливай цветы. Расти не медли, но и не спеши, вкус райской жизни, зрелые плоды. Не вытянешь травинку за росток, и силой не раскроется цветок. Люби же свет и честь, свети мечтою, искрись, как искренность, живи живой водою. Неужто истина сложна, и путь к ней по горам из книг, по листьям с буквами из них, научишь только болтуна? Сосуд культуры, знаний, план, вот книги смысл, значение букв. На языках народов, стран, прочти всю мудрость и забудь. Найди горячие сердца живых великих мастеров. Учись и не теряй лица на повторение умных слов. Ведь мастер учит нас душой и мыслью каждую живой в конкретный миг из бытия, где чистый разум без старья, без хлама слухов обо всем, что в голове с собой несем. В живом моменте, здесь, сейчас, тот свет учителя для нас. И в этом чудо жизни, суть, лишь так получишь тайный путь. Учитель жизнь передает, от сердца к сердцу путь ведет. Характер очищай, готовь, чтоб встретить мастера любовь. Она, как честь его, чиста, святая райская вода. Стань той водой, мой друг, найди источник тот в своей груди. Тогда святой тебя найдет и мудрый прочь не оттолкнет. Ведь нам открыты все пути, коль дух напьется от чести. Тогда найдет тебя сам Бог, как ароматнейший цветок. Мечтой о чистоте живи, ты плод божественной любви. С любви мы начали свой путь, цветок любви, вот наша суть. Останут сладкими плоды от чести той живой воды. Часть 12. Кто не в культуре, не в духовности живет, такой безумец миру смерть несет. Политики, солдаты, торгаши, преступники без знания души. Но если в мудрости они живут, становится священным всякий труд, тем должности не принесут вреда, кто пребывает в истине всегда. А кто в пороках действует, тогда не дарит жизнь достойного плода. Без мудрости заряженная власть безумному поможет лишь упасть. Не стоит после сетовать на жизнь. Живи душою, коль стремишься ввысь. Коль цели нечисты, тут жди беды. Напейся чести той живой воды. Течет она из глубины веков, она учений мудрых, вечный зов. Сам Бог питает чистые сердца, а кара настигает подлеца, и жизнь его проходит, как в аду, в тревожном ожидании конца. Часть 13. Разумная жизнь на планете Земля имеет зеленый цвет, дарит она щедро питание всем, у кого еще разума нет. Она первородна из тысячи форм, сияющий райский сад, извечный, что был до начала времен, до рождения слова «ад».
Разумная жизнь на планете Земля, источник всех наших тел, всю прочую жизнь породила она, Всевышний так захотел. Все низшие формы телом своим зеленым накормит она. Оставьте же плоть Иисуса Христа, и кровь вам его не нужна. Ведь так повелось, что рабы суеты всех топчут, кто мал и слаб. Но снова весной побеждают цветы на могиле, в которой раб. Старайся же, друг мой, успеть осознать, где разум живет на земле. Иди же к нему, стань бессмертным святым, чтоб не сгинуть бесславно в мгле. А ключ экологии в росте души и чести не лгать себе, ведь жадность — причина накапливать хлам, ее семя в другом грехе. Страх смерти рождает в нас жадность всегда, когда глупость и карма сильна. А мудрый ведь знает, откуда в нас жизнь и в чем ее семена. Откуда же глупость? Причина в том, что мудрость есть опыт веков. Но враг разрушает культуру твою и честь уважать стариков. Семья, что без древней культуры живет, проходит уроки сама. Страдания, боль, бездуховность несет везде, где избыток ума. Лишь разум и сердце рождают цветы гармонии в жизни твоей. Все это прожили, мой друг, до тебя века поколений людей. Нет времени жизни самим открывать нам опыт сотен веков. Возьми эти мысли, чтобы не страдать от груза глупейших грехов. Грех значит ошибка, неправильный путь. Так мысли же умные над всем. Не старые сказки, религии суть, лишь в ней глубина этих тем. Сквозь глупость, обман проберись, о душа, закончи свой поиск святой и взращивай честь и ростки не спеша, наставника мудрой рукой. Часть 14. В чем смысл того, что Бог один, а в том, что мир един? Как телу нашему один, лишь разум господин. Но тот ли разум, что умом считаем мы его, считает ум, а разум есть хозяином всего? Что есть победа над собой, и кто в ней победит? Коль я победу одержу, я буду и разбит. Не будь обманут, человек, будь целостным одним. Воюй с грехами, не с собой, и будешь ты любим. Но не себе себя любить, не два тебя внутри, а потому что если два, то может быть и три, или каждый орган господин, а может два и три. Будь целостным и будь един, сомнений нет, смотри. Совместных мнений больше нет, уверенность пришла. Ведь ты единый вечный свет, где нет борьбы и зла. Ведь если могут два добра в тебе существовать, тогда добрее кто из них? Как это нам понять? Добро одно и зло одно, но это два добра. Кому понять, то суждено, в том век не будет зла. Часть 15. Бог дал мне звание, поэт, хвала ему и честь, и потому, как соловей, сложил я эту песнь. О чем же петь еще, друзья, в стране, где мира нет? Но кто услышит соловья среди тысячи планет? Лишь для создателя легенд прекрасные слова, чтобы о чести много лет, как эхо, шла молва. Святые притчи и стихи, язык духовных книг, пусть все учения добра мой стих объединит. Вся мудрость мира оживет в сердцах, где честь жива, и укрепят таких людей пусть мудрость и слова. Наполню силою святой я каждую из рифм.
Читай душою их, мудрец, пусть мир тебя хранит. Лишь чистой, сильной душой все беды победит. Пусть даже горе и беда его лишь укрепит. Ведь силы телу дарит дух на добрые дела. Идет между ложью и душой война добра и зла. Лишь в этом главная война, а внешняя лишь дым от первозданного огня, что в сердце мы храним. Мы все хранители его, так не предай себя. Кому ты служишь, выбирай, живи, мой друг, любя. И ненависть, сама любовь обманутой души, пойми, что любим мы одну святую силу, жизнь. И поклонение жизни той религия одна, и в этой истине простой вся суть заключена.